На улице еще темно, сейчас раннее утро. Рассветать будет примерно через час. А за это время я приготовлю необычную прикормку для рыбы. Попью чаю и пойду на рыбалку. А прикормка будет необычная, экспериментальная. Вчера вечером я сварил кисель из полуфабрикатов. Ну, когда он был теплый, его еще можно было хоть как-то пить. Но вот эту жижу мне уже не совсем не хочется употреблять в пищу. Поэтому я решил попробовать на основе него, киселя фруктово-ягодного, сделать прикормку. Вместо горохового пюре, как я делаю обычно, сейчас перекручу эти сухари и добавлю в кисель. И посмотрим, что из этого получится. Ну вот сухарей накрутил, сейчас перемешаю и можно собираться на рыбалку. Найки уже ждет у своей миски. Сейчас пойдем вместе. Пойдем, Найк, на рыбалку. Так. Найки, Найки, Найки. Найки, кс-кс-кс, догоняй. Найки. Найк. Опа. Главное, чтобы тут трещину не растянуло сильно. Вот как столбы уже поломало, понаклоняло. Где-то здесь. Так, ветер у нас откуда? Из леса. Значит, вот так лунки расположу. Такую палатку легко раскладывать. Вот это она автоматически разбирается. Но на сильном ветру довольно сложно установить. И тем более скрутить опять в кольцо. Но это все дело привычки. Первые разы я возил подобную палатку в машине, прямо не скручивая, потому что никак не мог ее собрать. Ну, потом приловчился. Где-то так выставляем. Отлично. И закручиваем шурупчики. Так. Таких специальных вертышей только два. С другой стороны прикручиваю обычными саморезами. Отверточкой маленькой. Ничуть не хуже, в принципе. Так, все, палатка стоит. Сейчас быстренько прикормлю рыбку и пойду за Найком. А то он там соскучился. Так, рабочее место. Ну вот снова преодолеваем торос из камня. Ой, скользко. Не так просто теперь. Вот так. Найки. Найки. Найки, Найки. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс. Опять побежал в лес. Найки, Найки. Кс-кс-кс-кс-кс. Найки. Найки, Найки. Не захотел идти на рыбалку. Пошел на охоту. Ну ладно. Ну, вот взял ложечку.
А Найки убежал в лес. Не захотел рыбачить, пошел на охоту. Не успел сходить к землянке, ветер уже поменялся. И дует теперь сбоку. Не очень удобно будет ловить, но ничего, переставлять уже не хочется палатку. Я обычно ставлю так, чтобы дул в спину. Тогда здесь будет удобно управлять удочками. Так, закрываемся. Обычно перед тем, как закормить, я опускаю одну удочку с наживкой и проверяю, стоит ли рыбка под лункой или нет. Рубленый лед, так называемую шугу, нужно было почистить до того, как ставить палатку. Теперь придется выбрасывать через окошко. Ну вот, как и говорил, сначала проверяю без прикормки. Если через пару минут поклевки не последует, то сразу закормлю лунку. Прошло 5 минут, поклевки не последовало, поэтому эту удочку я вымотаю и заброшу в соседнюю лунку. Почему так? Кормить буду лунку справа, потому что течение здесь обратное. Вот так. Ну и третью. И пока хватит. Все, лунки закормлены. А точнее, одна лунка. Сейчас разматываю вторую удочку. Вторая удочка у меня с кивком и с безмотыльной мормышкой. Не успел размотать вторую удочку, как на поплавок уже поклевка. Эх, ну видно, какая-то опять мелочевочка. А вот рыбка какая-то небольшая клюнула. Вот такая густерка. Найку. А Найк не захотел идти на рыбалку. Туда я. А вот еще одна рыбешка. Тоже похоже на плотвичку. Опа, опа, так и есть. Вот такая. Похоже, я и не успею размотать вторую удочку. Поклевки происходят практически одна за одной. Ну вот опять. Ну вот еще одна рыбешка. С каждым разом все тяжелее. Похоже на подлещичка по поведению. Или крупная плотва. Да, плотва все-таки. Неплохая плотвичка. Вот такая вот. Ну что, прикормка на фруктовом киселе вполне хорошо себя зарекомендовала. Я попробовал сначала без прикормки, поклевок не было. Только прикормил, практически сразу начались поклевки. Причем одна за одной. Сначала подошла густерка, потом подошла плотва и отогнала более мелкую.
густяру. Вот поклевка сразу же. Плотва. Причем хорошая. Я так понимаю, надо брать на вооружение такую прикормку. Такой экспромт, вот эти эксперименты часто приводят к очень хорошему результату. Плотва отреагировала просто. Клюет бомба. Вот так вот. Вот так вот. Разбегаемся. Я забыл кулек взять. Сейчас пойду отнесу долю найка, завтрак его, и заодно возьму кулечек. Ну что, долю коту найку отнес. Теперь можно попробовать и себе поймать что-нибудь на жареху. Он взял кулечек для рыбы, тряпочку. Всегда следует с собой брать, вытирать руки от слизи рыбьей. Ну что, продолжаем рыбалку. Вторую удочку я так еще и не размотал, потому что даже на одну не успеваю. Вот и поклевочка. Опа, есть рыбка. Опа. А кто это у нас? Снова бойкий такой. Снова плотвичка. Если клев активный, мотыля можно не освежать, а ловить на тот, который вытащил изо рта рыбы. Вот поклевка моментальная. Выкладка. Оп, есть. Вот это прикормка. Неожиданно для меня. Буду использовать и дальше. Фруктовый кисель. Сложно найти леску на белом льду. Я раньше использовал специально окрашенные лески, коричневые, темных цветов, чтобы было проще ее отыскать на белом льду. У рыбаков есть такая привычка, если они видят, что какой-то из рыболовов активно ловит рыбу, а это заметно по движениям руками, что он машет, вываживает, постоянно подсекает. Поэтому палатка в этом деле выручает. Соседи не видят, что у тебя хорошо клюет, и не приходят, и не обуривают тебя вокруг. Да, после второй рыбки, наверное, стоило все-таки освежить мотыля. Хотя нет, все равно поклевка. Вот она. Оп, есть. Есть. Ну, после третьей точно добавлю еще пару свежих мотыликов. А это уже густерка. Ладно. Такую маленькую отпущу. Найку такие мелкие не нравятся. Странно, лед трещит вроде по прогнозу оттепель. Обычно трещит лед на мороз. Если сразу поклевки не происходит,
Возможно, внизу какие-то остатки травы не перегнившей. Или какая-то веточка, и рыба не замечает. Ну, на этот раз заметила поклевка. Вот она. Но мимо. Так вот, если какое-то время не клюет, желательно вот так приподнять немного и снова опустить. И рыбка заметит падение мотыля и сразу его схватит. Шевелит. Очень осторожно. Может, что-то покрупнее подошло. Не успел подсечь. Так хорошо клевал. Видно, как рыбка ходит внизу, бьется по леске, и поплавок вздрагивает, шевелится. Это уже поклевочка. Вот так. Снова похоже на густерку. Да, так и есть. Опа. Вот, совсем маленький подлещик. Когда начинает клевать откровенно мелкая рыбешка, я тогда использую безмотыльную мормышку и беру другую удочку. Сюда поставлю поплавок. Вот трещина идет прямо где-то рядом. Вот сейчас попробую на безмотылку половить. На нее, как правило, более крупная рыбка реагирует. На поплавок продолжает клевать. Мимо. Ладно, я его пока вытащу. Посмотрим, как будет реагировать на безмотылку. Опа, тут уже была поклевочка. Мелкая рыбка не может заглотить более-менее крупную мормышку. Попробую на более плавной проводке. Можно регулировать длину кивка, соответственно его жесткость. И от этого будет меняться игра мормышки. Вот так, на безмотылку не очень.
Эх. Да, видимо, совсем мелкая рыбка. Ну вот, на безмотылку не удалось уговорить. Буду продолжать на мотыля. Хотя бывают периоды, когда клюет исключительно на безмотылку, а мотыля полностью игнорирует. Так что ничего мы не понимаем, что у этой рыбы на уме. Так. Вот тут, похоже, уже кто-то сидит. Вот, так и есть. Хотя я ее и приподнял метр от дна, и взяла рыбка. О, возможно, на безмотылку можно было попробовать намного повыше половить. Плотвичка. Но, если честно, мне больше нравится на поплавочек. Ну вот уже и мне на сковородку есть. Вот только что здесь минут 5, наверное, на безмотылку безуспешно пытался поймать плотву. Сейчас опускаю мотыля. Посмотрим, что из этого выйдет. Ну вот, моментальная поклевка. Опа, есть. Снова маленький подлещик. Ему просто в рот не пролазит. Это безмотылка. Вот она, поклевочка. Есть рыбка. Обычно я в процессе такого активного клёва докармливаю сразу. Плотвичка. Вот такой вот сумасшедший клев. Рыбки я уже наловила на сковородку и найку на вечер. Сейчас пойду поджарю рыбки, пообедаю и после обеда приду еще половлю. Оп. Есть еще одна. Кто-то, куда ты так тянешь? Леска тоненькая, нужно аккуратно. Кто-то очень бойкий. Похоже, плотвичка неплохая. А нет, подлещичек снова небольшой. Подлещичка. Подлещичков мы с Найком не любим. К тому же нам по законодательству нельзя брать подлещика менее
32, по-моему, или 38 сантиметров. В общем, он не подходит под размер. Конечно, если бы я голодал, я бы его взял и съел. Но так как рыбка ловится, да тем более плотва мне больше нравится. Вот так вот. Так, подняла и мимо. Опа. Прямо на излете подсек. Похоже, небольшой снова. Подлещик, так и есть. Стал подлещик. На прикормку. Ну, такой мелкий, костлявый нам не подходит. Немного подсыплю прикормки прямо в лунку, чтобы она пылила. И, возможно, снова подойдет плотвичка. Вот такая вот рыбешка. Ну что, как вы видите, рыбка есть, ловится хорошо. Так что я еще могу и выбирать по своим предпочтениям и по предпочтениям кота Найка. Хотя у нас одинаковые. Что он, что я, больше всего любит плотву. Опа. Но если лещ будет за килограмм, то я его, конечно, возьму и пожарю. Лещ — это одна из немногих рыб, которая чем крупнее, тем вкуснее. Многие знают, что сильно крупная щука, она уже, или карась, будет иметь запах не тот. Мясо по консистенции будет такое, как тряпка. Вот. А вот лещ — это та рыба, которая чем больше, тем лучше. Вот так. Видите, как только я подсыпал немного прикормки сверху, сразу подошла плотва. Она шустрее и впервые подлещика успевает
съесть приманку. А плотва нам и нужна. Так. Опа. Палатку ветром штормит во все стороны. Ветер меняется. Я устанавливал палатку, чтобы ветер дул в спину, потом ветер начал дуть в левый бок. Теперь фронтально, прямо в лицо. О, густерка. Ну ладно, густерку такую возьму. Густерка тоже вкусная, в принципе, если не очень мелкая. Отдай. Я не пойму, это густерка или... Так, вроде густерка. Ладно, разберемся. Найк разберется. Не дала даже опуститься. Опа. Мотыль даже не обновляю. 3 или 4 рыбки поймал. Эх, показалось. Где-то совсем рядом пошла. Лед просел. Опа. Мимо. О, а теперь есть. Ну что, рыболовы, всем рекомендую прикормку на киселе и сухарях. Проверено мною лично. Работает замечательно.